Перегляди виставки залишали там є листочки, ручки Мене звати Дмитро Журавель, я групово з Київки Донецької області. Я, вулиць. я е, є худож... фотохудожник, колажист, асамбіжист, е, член Одеської наці... національної спілки фотохудожників. Мі роботи це стрій фотографія яка трансформувалася в концептуальні фотографії. Ця серія це лише десь одна десята із великої серії, бо вона ще в процесі. Вона називається філм. Філ. Мічуват? Тому я пропоную три таки, в яких є історії. Ці історії кожен може відчувати по-своєму своє бачення. Ну, я, по-моєму, рухнувся у ягу, і... подивитися і відчути. В мене все. Вітаю всіх! Мене звати Екатерина Зілейціна. Я художниця. Останні 30 років я під час відвідую Херсон, бо там живуть мої батьки і деякі друзі, і залишилися дуже дружні зв'язки. Картини, яку я представила на цій виставці, це серія. Вона називається Херсонський щоденний. Я започаткувала її до війни у 2012 році. який ми робили з анічам особисто. Це теж моя ну, дуже давня близька подруга з сум. Ми збирали просто молодь одних вдома і формацію вечірнього малюнку та спілкування. Ем, зробили ось цю серію робіт. Ем, дуже по-різному сталася доля людей, які зображені на цих картинах. Ярик воює в ЗУ на нього беру. Наш теж по ній мала та навчається, Я хочу сказати ще пару слів про э, такі жанри, як портрети. Я весь час малю портрети. для мене це момент не таких, таких швидких портретів. Це момент спілкування то людина, яка мною сидить, ми завжди розмовляємо, іноді це буває дуже виснажливе спілкування, іноді це буває дуже, воно надихає, воно дає енергію, а іноді це просто якийсь початок дружби. виходять. дуже спілкує. Ось все. Üstelke, я, честно понимаю, на выставках, и все художники жалуются, что портрет — это самое сложное. Это очень, говорит, вот это самое сложное, столько вот выматывает самого художника. У вас тоже я так? Я бы сказала еще на конце, что есть такие люди, которые очень безнадежные, просто наискоренные. А какие это люди? Закрытые или наоборот открытые? Которые много просто, говорят. О, ты стубуси, ты с ними общаешься, и ты чувствуешь энергию, у них очень много mm взаимосвязей, -hmm. очень много внимания, очень много просто слуха. і це два складно. Бувають люди з такими рисами обличчя, які просто не цікаві. Не знаю, вони якісь теж. Іноді буває, що доводиться малювати таких людей. Я ще хотіла сказати про концепцію цієї серії, тут близько 50 робіт, Херсонських щоденник, і вони підписані як зміни щоденника, дата, Дякую. Мене звуть Галина Безверхня, я фотохудожниця з Луганська. У 2015 році я переїхала до Одеси і потроху пускаю тут своє коріння. Представлений проєкт це частина фотографії з проєкту Мімікрія. Мімікрія це проєкт про повернення людині свого тіла, тому що до нашого тіла соціум вимагає ставити дуже багато вимог, як із ярликів. І в якийсь момент ми розуміємо, що наше тіло насправді належить будь-кому, окрім нас самих. А, а, ты <laughs> Всем добрый день, меня зовут Глеб, я художник из Харькова, переехал в Одессу, живу и работаю сейчас в Одессе, очень люблю Одессу. Эта серия работ как раз рисовалась, писалась в промежутке до войны и в моменте, когда война началась, она и закончилась. Вот. И войну я встретил в Харькове, первый там, месяц находился в Харькове и дописывал как раз вот эту вот работу под э, звуки взрывов. И здесь представлен такой срез, хаос на контрасте до военной и после военной жизни. Это часть работ, всего их более 20 из этой серии. И Спасибо, что пришли. Рад, что вы уделили внимание и посмотрите. Можно вопрос? Конечно. Какую музыку вы любите слушать? Ой, очень много это разных, в зависимости от настроения. От электронной музыки, заканчивая каким-нибудь классическим рок-н-роллом. Ну, и... ну, а, Sex Pistols, Sid Вот, да, пара. да, да. Ну, мне. Это же не Сатана Кеннелла. Это Панк рок. Здравствуйте, меня зовут Влад. Самое интересное началось, когда я родился, 1 июня 1972 -го года. Я выбирал себе самых красивых родителей, самый лучший день в пике и в мякоти года. это было между ветер. А потом потом детский сад, откуда я хотел угнать игрушечный велосипед, потом школа, откуда хотели меня выгнать, потом институт по советскому Донецке, а потом рождение ребенка, приобретение первого дома, потеря первого дома. Это было невероятно интересно, приобретение второго дома в Бахмуте, потеря второго дома в Бахмуте. И этот альбом, на самом деле, он не должен проектом, это то, что я сумел вывести из этого огня. И период охвата с 92 по 2002 год, это разные этапы, это такая квинтэссенция, я его назвал «Минус бесконечность, сердце плюс бесконечность». Во многом это иллюстрации к моим же текстам, и чтобы было впечатление объемнее. Простите, да. Я прочту, позвольте. Да чего уж. Только, пожалуйста, громче. Ребята, говорите все громче, потому что там говорят, и а мы не слышим. Я уже прямо в первом виде стою, все, мы Минус бесконечность, вечер плюс бесконечность. Земля скрипнула и вошла в теневую часть неба. После долгого солнца изможденный день треснул последним выдохом. Вечер. Курая колыбельная, прорастающая ночной земле, профилем, напоминающим прослойку между И и Я. Посмотри, сказал он, ничего не стоит на месте. Под вот небо, измазанное облаками с ползущими оттенками. Вечность переставляется между двумя ногами. Минус бесконечностью и плюс бесконечностью. Остановись где-нибудь между. И послушай. Молчать – это не значит ничего не говорить. Сердце имеет свойство биться даже в самой упрямой тишине. Это так просто. Минус бесконечность, сердце плюс бесконечность. Белые стихи, браво. Меня зовут Александр, я из Херсона с Одессой не связываю то, что я тут учился. Вот. Потом из из оккупации я выехал в Львов. Вот. И э, вот эти две работы это сделаны во Львове, Львовской резиденции муниципального центра. Вот. И я их возил со Львова, потом, потом они были в Киеве на выставке. Вот сейчас они приехали в Одессу. Вот. Э -э вот эти две работы, они начатые были в честь подрыва Ферковской ГЭС, тоже в Львове, э -э вот. а закончил уже в Одессе. И ну, это Феллини, которые молятся, и ну, его фильм э -э «Корабль плывет» меня вдохновил да, потому что он про начало Первой мировой войны, про то, что Европа не понимала, что, что события, которые сейчас происходят, они, они в итоге приведут к началу войны Точно так же, допустим, на подрыв ГЭС или попадание сейчас в детскую больницу, они не знают, как реагировать, поэтому не реагируют никак. Вот. И вот, вот это сделано в Одессе вот буквально ну, месяц назад. Вот, последняя работа это... Камуфляж это моя очень хорошая знакомая художница, которая уехала в Италию и которой приходится как-то там выживать уже два года с ребенком без всякой помощи. Вот, и это про то, что камуфляж это попытка приспособиться да, и мимигрировать под, под новые условия в жизни. Вот, и и ну, это основная работа для беженцев, тоже сделана во Львове. Это ну, сделано год назад, про про то, что в общем то выживать, выживать людям не так-то очень легко и приходится менять себя, приходится как-то приспосабливаться, теряя, ну, по сути, там очень ну, свою суть. Ну. Вот, ну и эту работу я Хочу подаріти Одеському музею. Я хочу сказати, що Одеський музей західно східного мистецтва це насамперед колекція західно східного мистецтва. Ми практично не маємо чимало маємо робіт сучасних митців українських, але саме така робота, яка відображає історію сучасності. І це друга робота, яка нам дарять люди про війну. Перша робота була нам Гаріком Ізмайловським, який працював на передовій, малював прямо там, де йде війна. І це дуже важливо, що в нашому музеї, незважаючи на те, що це трохи інший профіль, в нашому музеї залишиться пам'ятка цієї історії цієї війни, яка пройде, яка пройде, все буде добре. Але це дуже важливо для нас. Дякую, Олександр. Спасибо большое. Помним, что как бы тяжело не было, искусство объединяет, вдохновляет и ведет к победе. Спасибо.